Вот уж больше полвека прошло, а как будто все то же. Мама спросит: ну, кто из девчонок обидел зайчонка? Я отвечу: да все хорошо, просто ветер и дождик. Просто дел целый воз, и внезапно закончилась пленка в фотокамере. В общем, пора зарядить батарейки. И полвека вокзалы, Пинк Флойд, и на сцене в полсилы светит свет, и весьма не пустеет скамейка во дворе, а девчонки вокруг безнадежно красивы. Только жаль, третий акт мы играем в театре, и спина, будто кто-то ей носит бетонные плиты. И так подленько слева кольнет, вот любовь — это вряд ли. Получил все, что смог. До конца исчерпались лимиты. Но однако с утра что-то стукнет в окно с позаранок. Быстрое, светлое, и лимиты на день увеличат. А вдобавок и дочь позвонит. И под вечер нагрянет кто-то шумный из ритма ночных электричек. Это блюз, это бриз, это Крис со своим рок-н-роллом. Открывайте все двери, теперь закрывать их напрасно. Эй, Айвер, иди, расскажи нам про детство и школу. Вся Москва за балконом моим говорит тебе: здравствуй. Здравствуй, страна невернувшихся электричек. Пой, разучи аллегро, держи осанку. Девочка строит дом в коробке от спичек. Папа в четверг возьмет прокатиться на санках, и будет не холодно, если дышать в ладони. Щиплют под шубой когти бездомной кошки, и первый рассказ, изданный на картоне, жизни длинней и вдвое ее дороже. Способ держаться на связи запрятан в ноты. Поезд несется возмушками четверть века, и в зале гремит аллегро, и дремлет кто-то. Смотрит избитой вазы вербная ветка. Здравствуй, страна, я старше, чем ты хотела, и больше меня не любят бездомные кошки. Детство молчит, и крестик его прицела ярче, чем жизнь, и вдвое ее дороже. Ну, прости, это ж я задремал под аллегро в концертном зале. Навалилось все как-то. Отключка мысли. Видимо, предохранители посгорали. Впрочем, они же для этого там и были. Числа в мозгу повылезли, как иголки. Время в руках, как резинка, на полный вытек. В годы правления будто бы Ярополка детства случилось. А вот же лежит магнитик в тумбочке рядом с альбомом истертых марок. Впрочем, карточный домик рухнул вчера, и сразу лопнул в руках мой зеленый воздушный шарик. Впрочем, теперь уместится в отбитой вазе. Надо как-то взрослеть, а как, Бог знает. Время сжалось в руках, и детство с кусочком лего будто вчера закончилось. Просыпаюсь, помню, помню, держу осанку, звучит аллегро. Вот и вставай, просыпайся, пора вернуться. В этом промокшем мире настало солнце. Дочка любуется бликом на белом блюдце. Сердце почувствует утро и с ним смеется. Самые важные вещи живут под кожей, и их не убьет ни время, ни осторожность. Видишь, как улыбается нам прохожий бог рок-н-ролла, тебе, утвердивший должность. Хватит печалить бороду, хмурить брови. Время не тронуло вечно безумных нас. Где-то, скажи, живет и полна любовью к солнцу Востока твоя принцесса Гюльназ. Ах, принцесса Гюльназ, как печально зурна в этот вечер, как огни Шарабада холодными звездами блещут, смотрят прямо в упор, но мерцают, как тонкие свечи, и не видят в ночи даже
тени халифа, конечно. Помнишь море и пену, ты рядом, и камни, как угли. Нет, конечно, не помнишь. Нас море не видело вместе, как не видел нас вместе Багдад, Хамадан или Бруклин, как Мадрид не скрывал нас в тени своей томной сиесты. Что ж так ноет зурна? Может, помнит, что было когда-то? Нет, конечно, не помнит. Или грустное что-то ей вечер лиловый приснилось? Нет, конечно же, нет. Просто в пальцах знакомые даты. Просто сердце тревожит все то, что уже не случилось. Вскинь, Гюльназ, свои тонкие белые руки, распрями гибкий стан, и пусть темные пряди змеятся. День рождения Хабиби не повод для грусти и скуки. Потанцуй, а я буду сквозь стены смотреть и сквозь слезы смеяться. Вот это мы изобразили наш скрис-поэтический диалог.